Сейчас мы подготовим для жарки нашу птицу любви. Это специальный, специально выращенный домашний голубь. Сейчас вы увидите, как все это происходит. Нам необходимо филе. Для начала мы отрежем крылья. А теперь мы начнем надрезать со стороны грудинки. После того, как мы сняли грудинку, нам необходимо удалить внутреннюю кость, оставить только внешнюю. Следующая кость – это крыло. То же самое мы должны сделать с другой половиной голубя. Теперь нам надо удалить кость, из которой мы в последующем сделаем соус именно для этого голоса. В результате мы получили два замечательных филе на косточки, которые нам необходимо приправить и зашить. Приправлять мы будем оливковым маслом с ароматом трофеля. Мы возьмем обычную иголку с ниткой и начнем зашивать. То же самое нам надо проделать со второй половинкой голубя. Теперь наши птицы любви готовы для жарки.